Всем хаюшечки. Извините за недельное примерно отсутствие. Не было вдохновения, ничего снять. И тут появились 3 классные идеи. Первое — ответ на вопросы, второе — что снять YouTube. И сейчас мы будем снимать клип с Ava Nice. Подписывайтесь на ее прекраснейший канал. Она начинающий, но снимать неплохо. Будем смотреть, вот она уже в сети. Вот эта прекрасная банда. Не буду ли... Кстати, кто фанат Ava Nice, пишите мне в Инстаграм за $5 спалю на... Так. Это была шутка. Я мужик. Ой, как приятно это слышать. Ну, так. Авакин мужчина. Вот такой вот я. Так, все. Давайте нажмем наступать. Так. Интересно, что у нас получится. Мы будем снимать под песню. Я забыла, как она называется, но в камине в 6 утра. Будем называть ее так. У камина в 6 утра. Фотография твоя. И извиняюсь. Просто второй раз слушаю эту песню, как-то не разбираюсь. Что там и как там. Господи, ползет, чудовище. Господи, ладно, ради шутки. Спину не сломаешь. Спину не сломаешь. Спину не сломаешь. И эта одежда была в прошлом видео. Извините. Я, когда покупаю... Извините, что я купила еще к этому мужику эту рану за 49. Я на ник коплю. Я на ник. Что напишешь? Ну хотя бы прическу. Но забыл самое важное прическа. Какое говно здесь еще может быть из волос. Красавчиком. Конечно, здесь она выглядит как из помойки, да, вот. А вот так выглядит довольно прилизанно и нормально. Вот так вот. Мадам, ну что молчишь, для кого я тут принаряжаю своего мужика? Ау. Подарок от Ava Nice. О, спасибо за причесочку. Сколько она стоит? Понимаете, мне подарили прическу. Слушай, мне нравится. За 250 Ava Coins. На последние деньги всего лишь 100. Ну, спасибо. Так. Динамик. Стараюсь не прижимать 5%. Ну, конечно, я решаю снимать клип, еще записывать видео с 5%. Одежды. Так, одежду давайте посмотрим. Я не наглею. Это... Не, ну, я могу зайти на накопительный ак и подарить ее. Но это на минут 10-15. Вот именно 10-15. А вот такие же. Ничего наращивать? Ну вот это вот. Ну конечно. Видимо, хочет, что мы бесплатную одежду. Сюда. Какие джинсы? Ну, допустим. Вот такой у нас мужичок получился. Вот. Да, быстрее сохраняйся. Вот так вот. Господи, штаны, конечно, убогие. Только не говорите, что она сейчас опять в магазине выбирает нам шмотки. Нет, встала. А я лягу. Легла. Вот так. Ну, хотя бы... Угодила я тебе с бесплатной одежкой. Нормочки сними. Господи, давай еще и трусы сниму. Вообще будет. Так, очки. Чего она к очкам привязалась? Классные очки. Ой, ладно. Что не сделаешь. У меня сейчас видео затянется на минут 20, и как я... Видео действительно затянулось на 21 минуту. Я офигела, когда монтировала видео в Диамонт, честно. Мне теперь вообще не нравится Диамонт по сравнению с обычным KineMaster. Хоть и водяной знак, но водяной знак вообще как-то мне плевать. Главное, что неудобнее монтировать в обычном KineMaster. Вот так.
Наша мадам молчит. Да сейчас. Окей. О, смотрите, как круто стало. Мне нравится. Так, подойди. Угу. Ну, типа вот. Пойдет. Хочет взаимодействовать. Что за бок-бока? Вау. И все? Нет, не хочу. А у меня тоже взаимодействие классное есть. А, вот так. Да ёб твою мать, а? Нет. Да ты... Вот. Жарим ножки. Жарим ножки. Жарим ножки. Ну, ладно, Камина тоже пойдет. Жарим ножки. Я поставлю тот трогательный момент на аватарку. Вот почему, когда ставлю фильтр, огонь меняется. Ну, так вот пойдет. Вот загружено. Что еще надо? Я, короче, ничего построить. Я решила построить такой мужской костюм. Да, тут реклама тупая. Да, тут реклама тупая. А ты где? Анка, мне 6 утра жарим ножки. Чек. Не знаю, вот что это за магия в Авакине. Вот хочу, вот хочет она со мной взаимодействовать танцы, да? Я соглашаться не успеваю, так я танцую, а если я не хочу? Катюшка, тебя продают на Алиэкспресс. Всем Катюшам здрасте. Потому что мой мужик нужен только ей для клипов. Я тут написала, типа, что дальше. Ну, думай. Я пока в магазинчик Паша. Она свалила. Вот она... Блин, я случайно отклонила. Капец. Ну, вы просто понимаете, иногда Авакин зависает, что никогда не нажимается, приходится просто переключать запись. Я случайно отклонила. Попробуем вступить. А в онлайн составе, когда я только вступила. Ага, ну, конечно. IQ. Так, и наконец-то пришла. Что тебе надо? Мне нету купальника, мне только рано. Раздеваться. Какой пусть я должна встать, по-твоему? Ой, ну и да, дизлайк, это она, да. Ну, конечно. Давай я даже шампусик в руку... А, тут нельзя. Ну, окей. Взять табак. Давайте еще на зло разденемся. У нас есть классные трусики? Ну да, откуда у нас классные трусики? Смотрите, какой я классный. Какие у меня татушки. ЧП, я вот не слушала эту музыку, так что дайте я послушаю, что это вообще за музыка. Так, вот мы с ней обсуждали, вот она мне скинула. Что за музыка? Вот, песня называется «Камин». Опять у этой дамы закончилась память, ну что вы мне прикажете делать? Ну, короче, ну ладно, возьмем того, что есть. Ну, слава богу. Давай я тоже полежу. Смотрите, вот, нет, по-моему, это будет в 8 раз лучше. Вот смотрите, какой мальчик красавчик. Девки, налетайте. Надо поставить горячий фильтр. А я бы фотопрофиль смогу похвастаться. Дайте с 3 раз, что случилось. Не даю вам времени, чтобы отгадывать. Да все уже поняли, то что данной мадаме она досняла, что я кто-то там
сбил. Поэтому сейчас опять заходить в Авака, я когда уже собралась монтировать и включить уральские пельмени. Жиза подъехала. Просто я не могу монтировать или какое-то видео делать без уральских пельменей. Вот так. Знаете, вот всегда так. Ты ходишь в Авак, там тебя встречает горячий мужчина. Ай, господи. Я все. Ой. Вот так. Так и живем. Всегда что-то не доснимаем. А, мы уже в больнице такие вот голые. А, ну же открытая рана. Так, ты вот лежишь. Так, о, господи, нужно одеться, девочки. Да, ты чё? А как же нажать оборудовать? Ну, окей. Как я понимаю, мне нужно одеться. Мне как бы лень, знаете, это какая-то, кто просто одел наряд. Я грустно делаю, будто я плачу. Просто решила заучить на монтаже. Это так странно выглядит. Клип уже у нее на канале. Переходите, смотрите. Да. Господи, я потом парализовала. Да ё-моё! Иди. Господи, нога вышла из чата. Ой, ты. Мать, ты чё? Господи. Она уже... Знаешь, она как трупик, знаете, вот лежит такая вот израненная, платье дешмантовое, не знаю, такая лежит. Toi tu pensais rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. И лица. Мне страшно.